Молодец, Никита Леченко. Я вам в шапке не узнал. Можно, тут Молодец. тепло. Да. Во, Никита Левченко. А я думал, я три Никиты знаю. Дело в том, что. Ну и вас в том числе. Вы играете в теннис тоже? Вот идемте вот так вы встанете. Я на любительском чтоб, уровне чтобы... могу прийти. Потому так, что послушать. вы еще не участвовали. Вот так. Вот друг у меня разминается. Вот Никита так. Вот. Тоже. Сейчас мы посмотрим на друга. А вы не участвовали в теннисе? В турнирах нет тренировка да тренировка. Ну будете участвовать? Плануете? Да, не знаю, может в будущем. Как... Так, кто у вас играет? покажу. Вот Никита Боярский, у нас не все. все, я познакомился и Артем с Никитой. Ну Артем есть. этих я знаю, да. Александр да. также есть Нагорный. Ага. Ну его еще не видел. Есть Нагорный Саша, да, здесь они он в центре, видит. и его сын также участвует Нет. Боярский. Вот, кстати, он сейчас будет подавать. Не, вот он. Ну. Но... А сын Александра еще. А, вот это в зеленом? Да. А, все. А Никиту, вы тогда представьте, он играл, участвовал, сколько занимается Мне теннисом. Нравится, потому что так. я первый раз. Ну, он уже пару лет занимается точно тренировками. Так. Я уже пару раз и на турниры заявлялся, но там, я так понимаю, так, ради участия. Ну, сейчас сперва... уже настроен что-то что выигрывать. Да, будем... Ну, тут участники сильные, Никита, вы не думаете, что... Да, так уже тоже -то сколько лет тренировок, тоже да. сильные. Да, так, да даже интересно, посмотрим. Так, э, хоккей сейчас, пауза, тренировок нет. Вы вчера были на тренировке? Все, уже Про... настроение, да, настроение, А поддерживать спортивную форму? Салатики уже, оливье, а то уже вернемся где-то. Да. В январе. Ну вы не запускайте там, или весочка а то лишний вес вы знаете. Еще что метаболизм хороший, если вы все позволить. Так, вы играли за разные команды? Ну, Тира раз, еще за какие-то... Как... Да, а, ну, напомните почти. мне, за, за все. Моря, за Спартак, за Мегамол. Так, какая ближе вам команда? По сердцу, по душе? Вот. Есть такая или нет? Ну, типа, интереснее играть против сильных. Так. Все равно, для развития. Так. А по игре, то ну, с Маяком было комфортно, со Спартаком комфортно тоже. А в какой команде вам еще играть, вот лично вам играть? У сильных в какой вы себя чувствуете, в Тиросе или в каких-то других командах? Ну, в Тиросе хорошо для развития, потому что ты играешь против сильнейших. Не, ну, так, не ну каждая команда играет сильными. Подождите, вы играли во многих командах, какая вам команда ближе вот? почему ну Игры? да по игре вот коллектив вам нравится выше своему По своим, да? Да? Ну, коллективу то тирос типа, наверное ближе потому что там все новички а там уже где профессионалами, раз профессионалами ребятами кто побольше поиграл то там уже другой уровень там уже больше Да, хорошо это сейчас первый ролик